Здравствуйте, дорогие друзья! С вами компания «Формула ремонта». Мы находимся на нашем очередном объекте. Это однокомнатная квартира площадью 36 квадратных метров, расположена в ЖК «Столичный». Ремонт проводился по пакету «Стандарт», поскольку квартира планируется под последующую сдачу. Заказчик нашел нас по этой ссылке ВКонтакте. Мы встретились у него на объекте, сделали контрольные замеры, обсудили все детали ремонта и провели рабочую встречу у нас в офисе по улице Бородина, 57. От первой встречи на объекте до начала работ у нас прошло 10 дней. Входную дверь заказчик оставил от застройщика, но попросил нас обрамить дверной проем доборами и наличниками в цвет межкомнатных дверей. Для того, чтобы примыкание доборов и дверной коробки было эстетично, мы добавили алюминиевый плинтус. Полы в коридоре выполнены у нас ламинатом цвета дуб фрезер, ламинат с фаской и уложен по направлению света. В коридоре мы разместили достаточно вместительный шкаф-купе. В нем мы спрятали щит автоматов, подобрали щит специально под эту квартиру, разместили место для включения Wi-Fi роутера. Там у нас розетка 220 вольт и розетка для интернет-кабеля. В коридоре потолок у нас натяжной, серия пленки MSD Premium, потолочный багет, высота 50 мм, подбирался отдельно с заказчиком. Обои у нас от нашего партнера компании Decor EK, это серия Лен, они хорошо моются, это винил на флизелиновой основе. В ванной комнате мы подготовили стены, сделали идеальную геометрию для укладки плитки, нанесли штукатурку. Керамическую плитку мы выбирали у наших партнеров в Кирово-Мараци по улице Бородина, 57. Серия плитки называется Алькала. Используются черные и белые цвета. Она под мрамор. По ценовой политике входит наш пакет «Стандарт». Также у наших партнеров клиент выбрал умывальник с тумбой, зеркало, полотенцесушитель минус электрический, все смесители, ванную и унитаз компакт. Все это мы установили по раскладке, которую сделали заранее у наших партнеров. Натяжной потолок у нас ПВХ матовый, такая же серия пленки MSD Premium, установлены 4 точечных светильника. И по желанию заказчика мы в ванной комнате смонтировали систему теплого пола. Корпусную мебель нашим заказчикам мы проектировали заранее, поэтому все секции, розеточные группы, включатели, все находятся на своих местах. Включатель рабочей зоны, розеточные группы для бытовых электроприборов, вывод кабеля для нашей вытяжки, розеточная группа для газовой поверхности, пьезоэлемента и духовки, розетки для СВЧ печи, которая дальше здесь будет стоять, и розеточные группы для холодильника. Мебельный гарнитур в кухне у нас выполнен в светлых тонах. Фурнитура у нас используется с доводчиками серии Боярд. Пол у нас переходит единым контуром из коридора в кухню. Потолок у нас натяжной, белый, матовый. Установлен на потолке 6 точечных светильников. По желанию заказчика мы установили телескопическую сушку для того, чтобы это пространство было задействовано. Ламинат в комнату переходит единым контуром из коридора. Сначала мы спроектировали расстановку всей мебели в квартире и в комнате для того, чтобы разместить розетки и выключатели, так, чтобы было удобно и эргономично. По желанию заказчика мы сделали закладную под скрытый карниз для штор, закладную для системы потолок-пол для нашего гардероба и установили сплит-систему. Двери межкомнатные от нашего партнера компании «Новые двери», серия Эль Порто. Итак, сегодня мы рассматривали ремонт по пакету «Стандарт» в однокомнатной квартире в жилом комплексе «Столичный». Ремонт у нас обошелся за нашему заказчику в 400 тысяч рублей. Вся корпусная мебель, которая представлена здесь, обошлась заказчику в 200 тысяч рублей. Что входило в работы по ремонту квартиры? Это
выравнивание стен, шпаклевание стен под обои, подравнивание полов, все чистовые материалы, черновые материалы, проектирование, расстановка мебели, расстановка розеточных групп, расстановка сантехнического оборудования, дизайн-проект ванной комнаты, раскладка плитки. Конечно же, как мы всегда сдаем наши ремонты, это финальный клининг нашего объекта, и заказчик уже получает квартиру вот в таком виде для того, чтобы просто заехать и жить. Наш обзор подошел к концу. С вами была компания «Формула ремонта». Мы ждем ваших заявок и до встречи на замерах.